Связан ли э, э, Майдан и война как э, событие одного порядка? Ну об этом можно спорить, наверное. Для меня связано, конечно, потому что э, страну с Майдана ушли защищать те, кто э, заменил собой э, в Союз абсолютно не готовую к такой борьбе в тот момент армию. У меня совершенно не было мыслей, что вот надо придумать какой-то там визуальный ход или снять что-то исключительно свое. Я просто там, где был, там я фотографировал. Масса событий происходила именно при плохом освещении или ночью. Основные зачастую события. Я, конечно, со своей пленочной камерой однозначно проигрывал вам всем, кто снимает на цифру. Вот. Что я мог делать, так это снимать контровые силуэты в свете огней. Просто я большей части присутствовал, чтобы чего-то такого без меня не произошло, за что будешь всегда потом корить всю жизнь, что ты не был с людьми в этот момент. Это пора здесь уже не причем. Легко себе представить это просто как ярость диктатора, который мстит нам просто за то, что здесь произошло. Но думаю, что это один из возможных планов, который мог начаться раньше, мог начаться позже, мог начаться в этот момент мы ни в коей мере не рассматривались бывшей метрополией как независимая страна и как свободный народ. Большую часть снимков, которые я сделал, я сделал на память, потому что когда они говорят «нет», а ты говоришь «ребята, вам на память». И если ты не вот только сейчас приехал, а не видишь, что ты приехал с какими-то бойцами, ты с ними по-свойски, тебе верят достаточно быстро. Но если оказывается, человек, который против, он там балаклаву наденет. И я думаю, сейчас таких уже почти нету, но летом еще были те, кто умудрялся обманывать близких, что он на войне. К сожалению, привыкаем к статистическим этим, да. Ну вот сутки назад три человека погибло, семь раненых. Ну, ну вот еще тяжело. Но когда ты знаешь непосредственно этих людей, то это не дает тебе забыть, что же на самом деле происходит. Острота возвращается. И да, я. Когда я там, я стараюсь их фотографировать, потому что э, нельзя будет это забыть и потом. Вот банк пишет слава Украине. Везде, где был Баталин это писал. Погиб при прорыве из Аловайска. Очень красивый парень. Вот, и при нас вошла колонна этих самоходных орудий большого калибра, которые только что. Это была, похоже, первая их остановка после Амвросиевки, откуда они вырвались из окружения. И не рассказывали, как их обстреливали с территории России боезарядами, которые им не знакомы. Когда осколки не пробивают, а прожигают сталь. Ну, здесь шок у людей, которым военные пришли поделиться едой. Вони ожидали, що їх будуть убивать, насилувати, як им рассказывают. І до вот этого здоровенного піхотинця, який механізатор. Навіщо ж я вас буду вбивати? Така сама жіночка мене дома чекає. Ми якраз чутько -чуть вистріляємо, тоді ми забігаємо. Вчора конкретно підвечір По Подобі ще более-менее, так не попадало далеко, Там, а підвечір почали ближче і ближі смотреть. И зол серьезно такой вот. И... Ну это такой вот мрак разрушения, конечно. Выглядит как конец какой-то империи с долгой историей. Так оно по сути и есть.